Доброе утро, мои подписчики и гости моего канала. Приехал я опять к Алипаше. Сегодня будет хорошее зарыбление крупником. Смотрите, сколько людей приехало. Сегодня суббота, и людей еще больше, чем в прошлый раз. Благо озеро позволяет, так что сегодня он должен привезти крупную рыбу. Дай бог поймаем. Так что смотрите, не переключайтесь. Так, две майны уже зарыбили. Смотрите, ребят, какая здоровая. Теперь к нам с икрой еще аж сыпется. Все, ловим, ловим, ловим. Вот еще вторую уже привезли. Хорошая рыбка, хорошая. С икрой, прям с нее икра аж сыпется. Так, нам на третью майну. Еще одну. Так, еще привезли рыбу, а там как поклевка была. Вон еще поклевка. Ну, ты близко так не надо, я специально отошел. Там 4 метра положено. 4 метра положено до этого. Мы вдвоем сидим, да? Подожди. Вот они зацепились. Вот порционочку привезли. Вот такая длинная, как селедка. После того, как зарыбили крупную, поклевок было мало. А вот мелкую сейчас привезли, ну, вроде бы как поклевывать начала. Народ хоть бегать начал, ожил. Так. Вот она, первая, ребята. Есть почин. Вот вторая. Моя. Вот еще одна.
Вот она, ребята, крейзи-то в деле работает. Ну все, ребят, рыбалка моя подошла к концу. Уже все разъезжаются. Вот мой улов. 5 порционок. Вот именно когда зарыбили порционку, тогда пошла жара. Отловились практически все. Все, всем пока.